24 числа вечером мы встретились с нашим персоналом. Я встретился и начал говорить, как мы можем помочь армии, что вообще делать дальше. И оказалось, что у нас на сервисе работают люди, которые, оказывается, понимают в оружии. То есть, вот, например, Александр, он у нас работает на сервисе, и он сказал, что есть чертежи, согласно которым можно переделывать автоматическое оружие, снятое с БТРов, в ручное оружие. Что мы делаем? Мы переделаем его под ручной, чтобы можно было стрелять с рук. То есть делается вот такая вот конструкция. Понятно, что это все самопально, но оно рабочее. То есть все работает, спуск, все классно. Тобто для будь-яких позицій укріпрайонів, якихось блокпостів, це дуже велика необхідність цієї зброї. Я з цієї зброї можу підбити легку броньовану техніку, таку як БТР, як БМП, машини «Тігр» російського